Кашель тоже довольно частое явление, особенно мы переживаем, когда дети начинают кашлять, когда это все не проходит. Вот я рекомендую бальзам «Природная кладовая». Именно его я использовала для сына. Ему было 2,5 года, когда мы первый раз распробовали этот бальзам. И за 2 суток у него прошел сухой кашель. Хотя приступы были достаточно сильные, и в таком состоянии моя подруга, допустим, дает своему ребенку антибиотики. Кому ты говоришь пока? Кому говоришь пока? Вот.